на свои места и начнем наше служение. Хорошо. Давайте помолимся, настроим наши сердца на сегодняшнее служение. Господь, Отец Небесный, мы благодарим Тебя за этот день, Господь. Спасибо Тебе за то, что мы можем каждую неделю приходить в Дом Твой, Господь, приходить на молодежное служение, Господь, воздавать Тебе славу, Боже. Спасибо Тебе за эту возможность, которую Ты даешь нам. Ты, Господь, сейчас, пожалуйста, благослови это время, благослови наше служение, Господь. И, Господь, пожалуйста, помоги нам сегодня вновь ощутить Твое присутствие, Боже. Помоги нам, Господь, вновь увидеть Тебя, Боже, увидеть Твою благодать, Господь. И, Господь, сейчас будь с нами на этом месте, Господь. Будь с нами, Господь, веди каждого из нас, Господь. И, Господь, оберегай нас, держи нас за руку свою, Господь. Мы с благодарностью молимся, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Ко мне
все вместе прославим нашего Бога.
неба и земли. Верую в Иисуса Христа, единородного Сына Божия и Господа нашего, который зачат от Святого Духа, рожден от Девы Марии, пострадал при Понтии Пилате, был распят, умер и погребен. В третий день воскрес из мертвых, вознесен на небеса, где Он сидит одесную Бога, своего всемогущего Отца, откуда придет судить живых и мертвых. Веру Святого Духа, в единую святую христианскую церковь, в общение святых, прощение грехов, воскресение тела и жизнь вечную. Аминь. Давайте помолимся. Аллилуйя, наш дорогой Господь, наш великий Бог, благодарим Тебя, славим Тебя, превозносим Тебя. Спасибо, Боже, за каждый день, который Ты нам даруешь. Спасибо, Боже, за всю Твою заботу, за Твою милость, за любовь Твою, за благодать Твое спасение, за веру. Благодарим Тебя, Боже, за воскресное служение, за то, что Ты всегда здесь, всегда рядом, Боже. Духом Святым Ты присутствуешь здесь, наполняешь наши души, наши сердца. Благодарим, Боже, за молодежное служение. Благодарим, Господь, за нашу молодежь. Прошу, Боже, Господь, благослови, даруй Твою благодать, даруй, Господь, им сейчас веру крепкую через Слово Твое, Боже. Благослови, Боже, чтобы вера была действенна, Боже, живая, Боже, в Тебя, Господь Иисус Христос, Боже, во все Твое Слово, Боже, всю истину Твою, все Твои обетования, чтобы все Твои обетования не были действенны в их жизни. Благослови нашего пастора сейчас, переводящего, Боже, пусть будет единство в Твоем Духе. И благослови всю церковь, благослови молодежь сейчас, Боже, единым сейчас сердцем, единой душой сейчас внимать Твое Слово Божие, встретиться с Тобой. Благослови, Боже, всех, кто сегодня не пришел, даруй Твою благодать, Твое Божие присутствие, Твоя рука Божия вела, защищала, охраняла нашу молодежь. Всех, Боже, благослови, Боже, даруй крепкое здоровье им, даруй, Господь, Боже, веру такую, чтобы они могли всегда, Боже, противостать всякому злу, всегда побеждать, всегда следовать за Тобой, всегда быть в Твоих Божьих руках. Благослови всех учителей, которые обучают, Боже, несут Твое учение. Благослови, даруй, Боже, и мудрости, и любви Твоей Божьей, всем учащимся, еще больше и больше познавать Тебя, всегда быть в Твоих Божьих руках. Во имя Иисуса Христа молюсь. Аминь. 성경 말씀 보겠습니다. Давайте обратимся к Слову Божьему. 민수기 14장 6절에서 9절이에요. Числа 14 глава 6 по 9 стихи. 자, 우리 다 같이 한 Давайте все 목소리로 вместе 읽겠습니다. одним голосом единым прочитаем. 4. Иисус, сын Михаил, сын Евфонии, и засматривавших землю задрали одежды свои, и сказали всему обществу сынов Израилевых: земля, которую мы проходили для осмотра, очень-очень хороша. Если Господь милостив к нам, то придет нас в землю сию и даст нам ее, эту землю, в которой течет молоко и мед. Только против Господа не восставайте и не бойтесь народа земли сей, ибо Он достанется нам на съедение. Защиты у них не стало, а с нами Господь, не бойтесь их. 아멘. 우리 옥산나 하나님 교회에 우리 젊은이 예배가 있어서 너무 감사합니다. Я благодарю за то, что в нашей церкви Хасана Ханаро есть молодежное служение. 우리 교회에 우리 여러분이 있어서 너무 감사해요. Я благодарю за вас всех. 여러분의 그 교회에 또 우리 주님께 대한 헌신을 제가 잘 압니다. И я знаю, что вы делаете для церкви. 우리 젊은이 예배만 섬기는 것이 아니라 여러분들이 젊은이 예배만 이렇게 나오는 것이 아니고 Вы не только служите на молодежном служении, 매주 이렇게 어린이 예배를 섬겨주셔서 감사드려요. и благодарю за то, что вы служите на детском 그 служении. 빠드로스코 슬리니에서 여러분이 또 헌신해 주셔서 И 감사드립니다. то, что вы служите на подростковом служении, тоже благодарю. 여러분의 그 헌신과 수고가 없으면 정말 우리 선나 하나로의 교회에 어린이 예배, 우리 빠드로스코 예배가 될 수 없겠죠. Если бы не было вот этого служения, в ваших стараниях не было бы и служений ни детского, ни подросткового. 여러분의 역할이 너무너무 중요하고 И ваша жертва очень важна.
그리고 너무 잘해서 열심히 잘해서 너무 감사드립니다. Благодарю за то, что вы делаете это с усердием. 예, 지금 박수를 좀 쳐주고 И 싶은데요. очень хочу вам поаплодировать. 우리 나만 혼자 치면 좀 쑥스러우니까 Немножко неудобно будет, если я один буду хлопать. 다 같이 서로를 위해서 Давайте 예, друг 칭찬의 другу 박수, похлопаем 격려의 вместе. 박수. 하고 있습니다. 자, 오늘 설교 제목은 두려움보다 믿음을 선택하라입니다. И сегодня тема проповеди «Выбирай веру вместо страха». 우리 사랑하는 우리 청년 여러분, Любимая молодежь, 지금 여러분 무엇이 가장 두렵습니까? за что вы больше всего сейчас переживаете? 앞으로 진로입니까? Тревожитесь о вашем жизненном пути? 누구랑 결혼할까? За кого выйти замуж или на кого 굉장히 жениться? 중요한데 Это очень важно. 거기에 대한 두려움이 있나요? Может быть, за это вы беспокоитесь? 혹시 이 직업에 대한 불안이 있습니까? Может, вы переживаете по поводу выбора вашей работы? 혹시 내가 정말 하나님의 뜻 가운데 살아가고 있는지 거기에 대한 두려움이 있나요? А может быть, у вас есть такие переживания, а живу ли я действительно по воле Бога? 사실 청년의 시기에는 많은 두려움이 있어요. Ну, вообще, на самом деле, молодость, да, это такой период, когда очень много переживаний. 그러나 동시에 가능성도 크게 있습니다. И вместо этого, да, то есть, извините, я неправильно перевела. Молодость – это период многих возможностей, но и также это период, когда много переживаний. 우리 모두는 미래를 알고 싶어 하죠. Нам хочется знать, что нас ждет в будущем. 결과를 확인하고 싶어 합니다. Нам хочется увидеть сразу результат наших решений. 실패하지 않은 길을 걸어가고 싶죠. И мы не хотим идти по дороге, которая приведет нас к каким-то неудачам. 그런데 우리의 인생은 언제나 불확실합니다. Но жизнь на самом деле непредсказуема. 그래서 많은 사람들이 믿음보다 두려움을 선택하는 거예요. Поэтому многие люди выбирают тревоги, страхи вместо того, чтобы верить. 도전보다 안전을 선택하는 겁니다. И они выбирают безопасность вместо вызова и рассчитывают вместо послушания. 순종보다 계산을 선택합니다. И выбирают расчет вместо послушания. 하지만 성경은 우리에게 말을 하죠. Однако Библия говорит нам, 믿음은 두려움이 없는 상태가 아니다. вера – это не отсутствие страха. 두려움이 있음에도 하나님을 선택하는 것, 이게 믿음이에요. Вера – это когда вы выбираете Бога, даже если вам страшно. 오늘 본문에 등장하는 이스라엘 백성들도 같은 상황에 있었습니다. Вот израильский народ в нашем сегодняшнем слове из Библии находился именно в такой ситуации. 그들은 가나안 땅을 눈앞에 두고 있었어요. Они стояли перед землей ханаанской, которую обещал Бог. 이 땅은 하나님이 약속하신 땅이었습니다. Эту землю обещал им Бог. 그러나 그들은 하나님의 약속보다 현실을 보았어요. Но вместо Божьего обещания они увидели реальность. 그들은 약속보다 가나안 땅에 있는 거인을 보았습니다. Но вместо Божьего обещания они увидели великанов, которые жили на этой земле. 하나님의 능력보다 자신의 연약함을 보았어요. И вместо Божьей силы они увидели свою слабость. 그 결과 대부분의 사람들은 두려움을 선택한다는 거죠. И как итог, многие из них выбрали страх. 그런데 오직 두 사람, Но только 2 человека, 여호수아와 갈렙만은 믿음을 선택했습니다. Иисус Навин и Халев, выбрали веру. 1920년대에 미국에 유명한 육상 선수 에릭 리델이 있었는데요. Вот в 1920 году был известный американский 이 사람은 атлет Эрик Лидел. 이 사람은 그 올림픽에서 금메달이 보장된 사람이었어요. Он почти завоевал золотую олимпийскую медаль. 이 사람이에요? 네. 잘생겼네. Очень симпатичный. 그러나 그의 마음속에는 하나님께서 주신 더 큰 부르심이 있었어요. Но в его сердце было более великое призвание от Бога. 사람들이 말을 했습니다. Люди говорили ему: 왜 선교사가 되려고 합니까? почему ты хочешь стать миссионером? 내 미래가 아깝지 않습니까? Разве тебе не жалко твоего будущего? 성공을 포기하지 마세요. Не отказывайся от победы.
누구나 두려워할 수 있는 그런 상황이었습니다. И это была ситуация, где любой человек бы начал тревожиться. 그러나 그는 이렇게 말을 И 했습니다. он сказал, 하나님의 뜻이라면 실패도 성공보다 가치가 있습니다. если это воля Бога, то даже неудачи ценнее успеха. 결국 그는 모든 명예를 뒤로 하고 중국 선교사로 떠난 거예요. И в конце концов он оставил всю свою славу и отправился в Китай миссионером. 많은 사람들이 그의 선택을 이해하지 못했지만 하나님은 그의 삶을 통해 수많은 사람들에게 믿음의 본을 보여주셨습니다. Но, несмотря на то, что многие люди не понимали его выбора, Бог через его жизнь показал многим людям, что есть вера. 여러분 믿음은 두려운 것이 아니에요. Вера – это не отсутствие 두려움이 страха. 없는 것이 아닙니다. Вера – это не отсутствие страха. 하나님을 신뢰하기 때문에 두려움보다 하나님을 선택하는 거예요. Вера – это выбор Бога вместо страха. 오늘 이 시간 하나님 우리에게 묻고 계십니다. И сегодня Бог спрашивает вас, 너는 두려움을 선택하겠느냐? ты выберешь страх 아니면 믿음을 선택하겠느냐? или выберешь веру? 여러분의 대답은 무엇입니까? Какой будет у вас ответ? 자, 오늘 여기에 대해서 말씀드리겠는데요. А сейчас мы будем говорить об этом. 자, 첫 번째, 믿음은 현실보다 하나님의 약속을 바라보는 것입니다. Первая вера – это смотреть не на реальность, а на Божье обетование. 자, 우리 한번 읽어보겠습니다. читаем. читаем. Вера – это смотреть не на реальность, а на Божье обетование. 아멘. Аминь. 자, 민수기 14장 6절 7절에 이렇게 말하는데요. Числа 14:7 говорится так. 자, 이렇게 읽어보겠습니다. читаем. 4 Земля, которую мы проходили для осмотра, очень и очень хороша. 이 말씀을 제대로 이해하려면 먼저 본문 배경을 살펴볼 필요가 Но 있는데요. чтобы правильно понять, да, вот это слово, нужно рассмотреть контекст до этого. 이스라엘 백성은 애굽에서 나온 후에 광야를 지나서 드디어 가나안 땅 입구인 가데스 바네아에 도착했어요. Израильский народ, они после выхода из Египта прошли пустыню и предстали перед входом в ханаанскую землю Кадес-Варне. 하나님께서는 이미 여러 차례 그 땅을 주시겠다고 약속을 했습니다. Бог уже много раз говорил, что обещает им эту землю ханаанскую. 그러나 하나님께서 명령하신 대로 12명의 정탐꾼이 가나안 땅 40일 동안 정탐하고 돌아왔어요. Однако Бог, Он как бы повелел 12 человекам, разведчикам, пойти и разведать, что же является на этой земле. 그들은 모두 같은 땅을 보았습니다. Они после этого вернулись, и они видели одну и ту же землю, ту же самую землю. 모두 같은 성읍을 보았습니다. Они видели тот же самый город. 그들은 같은 거인들을 보았고 Они видели тех же самых 같은 великанов. 환경을 경험했습니다. И они были в одинаковых условиях, все 12 근데 человек. 결과가 완전히 달랐어요. Но результаты у них, их отчета, да, были совсем разные. 10명의 이 정탐꾼은 이렇게 보고했습니다. 10 человек они ответили, рассказали так. 33절인데요. Это в 34 стихе числа. 예, 33절 없죠. 우리는 스스로 보기에도 메뚜기 같으니 그들이 보기에도 그와 같을 것이니라. И мы были в глазах наших пред ними, как саранча, такими же были мы и в глазах их. 여러분 그들은요 하나님보다 문제를 크게 보았어요. Вот они увидели проблему больше, чем Бога. 하나님의 약속보다 현실을 더 크게 보았습니다. Они увидели реальность больше, чем обетование Господа. 그들은 가능성보다 두려움을 더 크게 보았어요. И вот они увидели больше страх, чем возможность. 반면에 여호수아와 갈렙은 같은 현실을 보면서도 전혀 다른 결론을 내렸습니다. И наоборот, и Иисус Навин, и Халев, они, глядя на ту же реальность, сделали другой вывод, другой отчет. 그들은 거인을 부정하지 않았어요. Они не отрицали великанов, 성벽이 높다는 사실도 부정하지 않았어요. они не отрицали высоту стен, 그러나 그들은 현실보다 먼저 하나님의 약속을 보았습니다. но прежде реальности они видели Божье обетование. 그래서 그 땅은 심히 아름다운 땅이다라고 고백할 수 있었던 거예요. Поэтому они говорили, что эта земля весьма хороша. 사랑하는 젊은이 여러분, Дорогая молодежь, 믿음은 현실을 무시하는 것은 아니에요. вера – это не отрицание реальности. 믿음은 현실 위에 계시는 하나님을 바라보는 겁니다. Вера – это взгляд на Бога, который выше реальности.
많은 사람들이 믿음과 이 낙관주의를 혼동하는데요. Многие путают веру, да, с оптимизмом. 예, 낙관주의는 그냥 괜찮을 거야 이게 스스로를 위로하는 것입니다. Оптимизм говорит, все будет хорошо. 그러나 성경적 믿음은 하나님이 계시기 때문에 괜찮다라고 고백하는 Но 거예요. вера говорит по-другому, говорит, все будет хорошо, потому что есть Бог. 여호수아와 갈렙은 환경을 보고 판단하지 않았습니다. И вот Иисус Навин и Халев, они не судили по обстоятельствам. 하나님의 약속을 기준으로 환경을 해석한 거예요. Они смотрели на обстоятельства через призму Божьего мировоззрения. 이것이 오늘 살아가는 청년들에게 꼭 필요한 믿음인 Вот 것입니다. именно такая вера нужна сейчас молодежи. 우리는 매일매일 현실과 마주합니다. Мы каждый день сталкиваемся с реальностью. 통장 잔고를 보죠. Мы смотрим на остаток на нашем банковском счету, 돈이 얼마 남았나. сколько у нас осталось или сколько у нас 또 много денег. 취업 시장을 또 봅니다. Мы смотрим также на рынок работы. 예, 학력과 스펙을 비교합니다. Мы сравниваем образование и достижения. 다른 사람의 성공을 봅니다. Мы смотрим на успех другого человека. 미래에 대한 불확실성을 봅니다. Мы все, у нас есть неопределенность будущего. 그리고 어느 순간 두려움이 우리의 마음을 지배하기 시작하는 거예요. В какой-то момент страх начинает управлять нашим сердцем. 그리고 이런 생각을 합니다. И тогда мы думать начинаем. 나는 안 될 것 같아. Кажется, у меня не получится. 내 미래는 보이지 않아. Я не вижу своего будущего. 나는 사는 사람보다 더 부족해. Я уступаю во многом другим людям. 여러분 그런 생각 안 합니까? Вы думаете так? 그러나 성경은 끊임없이 우리에게 시선을 바꾸라고 말씀하고 있어요. Но Библия постоянно призывает нас изменить свой взгляд. 로마서 4장 20절 21절에 이렇게 말씀하고 있습니다. В Римлянам 4:20-21 говорится так. 한번 읽어보겠습니다. Давайте прочитаем. 자, 크게 읽겠어요. Громче. 3, 4. Не поколебался в обетовании Божьем, Божьем и вере, вере, но но пребыл пребыл в вере, воздаст славу Богу, и будучи уверен, что Он сможет исполнить обещание. Аминь. 아멘. 아브라함은 100세였는데요. Аврааму было 100 лет. 상식적으로 자녀를 가질 수 없는 на이죠. Ну, вот с точки зрения человеческого мировоззрения, да, это возраст, который, невозможно, возраст, в котором невозможно иметь детей. 예, 현실만 보면 불가능하죠. Вот реальность говорила об этом, что это 그러나 невозможно. 그는 자신의 몸을 바라보기보다 하나님의 약속을 바라보았습니다. Но он не смотрел на свое тело, он смотрел на обещания Господа. 그래서 믿음의 조상이 될 수 있었던 겁니다. И поэтому он стал человеком веры. 여러분 성경 속의 믿음의 사람들이 모두 현실을 초월한 사람들은 아니에요. И люди веры в Писании, да, они не жили вне реальности. 그들도 우리와 똑같이 두려움을 느꼈을 거예요. Они так же, как и все, переживали и страшились чего-то. 현실의 벽을 보았을 것입니다. Они видели ограничения какие-то. 그러나 그들은 현실보다 하나님을 더 크게 보았어요. Но они видели Бога больше, чем вся эта реальность. 여러분 다윗도 ма찬가지였어요. И то же самое и с Давидом. 모든 이스라엘 군대가 골리앗을 보고 두려워서 떨고 있었어요. Множество воинов смотрели на Голиафов и страшились его. 자, 그때 이 다윗이 이렇게 말했습니다. Но тогда Давид говорил так: 전쟁은 여호와께 속한 것인지라. ибо это война Господа. 사랑하는 성도 여러분, Любимая молодежь. 사람들은 골리앗의 키를 보았지만 다윗은 하나님의 능력을 보았습니다. Люди видели рост Голиафа, но Давид видел силу Господа. 사람들은 패배를 보았지만 다윗은 하나님의 승리를 보았습니다. Люди видели поражение, но Давид видел победу Бога. 그래서 승리할 수 있었어요. Поэтому он смог победить. 사랑 우리 젊은이 여러분, Любимая молодежь. 지금 여러분 삶 속에 있는 골리앗은 무엇입니까? Что является Голиафом в вашей жизни? 취업의 문제입니까? Проблемы с работой? 학업의 문제입니까? Какие-то финансовые трудности? 학업. Нагрузка в школе? 경제적인 어려움입니까? Или
в экономике. 예, 건강의 문제입니까? Может быть, у вас какие-то есть проблемы со здоровьем. 결혼과 미래에 대한 불안입니까? Может быть, у вас есть переживания за будущий брак и вашего будущего. 혹은 신앙 속에서 느끼는 어떤 영적 침체입니까? Может быть, есть у вас какое-то духовное уныние в вере. 문제는 골리앗의 크기가 아니에요. И дело здесь не в размере Голиафа. 문제는 하나님이 얼마나 크게 보이냐고입니다. Проблема в том, насколько велик Бог в ваших глазах. 골리앗이 커질수록 하나님이 더 크게 보인다면 두려움은 믿음으로 바뀌는 거예요. Если вместе с ростом Голиафа вы также и видите силу Господа, тогда ваша вера то есть ваш страх превращается в веру. 사랑하는 우리 젊은이 여러분, Любимая молодежь, 오늘 여호수아와 갈렙은 우리에게 질문을 하고 있어요. сегодня Иисус Навин и Халев задают вам вопрос. 너는 무엇을 보고 있느냐? На что ты смотришь? 거인을 보고 있습니까? Смотришь на великанов 아니면 약속하신 하나님을 보고 있습니까? или на Бога, который дал обещание? 상황을 보고 있습니까? Смотришь на обстоятельства 아니면 상황을 다스리는 하나님을 보고 있습니까? или на Бога, который владычествует этими обстоятельствами? 믿음은 현실을 보는 눈이 아니라 하나님을 보는 눈이에요. Вера – это не взгляд на реальность, а взгляд на Бога. 늘 우리의 시선이 문제에서 하나님께로 옮겨질 때 두려움은 사라지고 믿음이 자라기 시작하는 거예요. И когда сегодня наш взгляд смещается с проблем на Бога, наш страх исчезает, и наша вера начинает расти. 그래서 어떤 상황 속에서라도 이렇게 고백하는 호산나 하나님 교회 우리 젊은이 되기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы молодежь церкви Хасана всегда исповедовала так. 내 현실보다 하나님이 더 크시다. Бог больше моей реальности. 자, 따라하겠습니다. Давайте повторим. Бог больше моей реальности. 아멘. Аминь. 내 문제보다 하나님의 약속이 더 크다. Божье обещание больше, чем мои проблемы. Божье обещание больше, чем мои проблемы. 아멘. 나는 두려움보다 믿음을 선택하겠다. Я выбираю веру вместо страха. Я выбираю веру вместо страха. 네, 안 하는 따라서 안 하는 사람도 있어요. Есть кто говорит, провозглашает это, а кто-то не провозглашает. 자, 두 번째, 믿음은 사람들의 목소리보다 하나님의 말씀을 따르는 거예요. А второе, вера – это выбирать не голос людей, а голос Божьего Слова. 8절을 보겠습니다. Давайте посмотрим 8 стих. читаем 3-4. Если Если Господь Господь милостив к милостив нам, нам, то ведет нас в землю сию и даст нам ее, эту землю, в которой течет молоко и мед. 아멘. 이 말씀은 여호수아와 갈렙이 온 백성 앞에서 외친 믿음의 고백이에요. И вот эти слова, которые Иисус Навин и Халев говорят перед всем народом, являются их исповеданием. 여러분 당시 상황을 한번 생각해 Но 보세요. представьте такую ситуацию. 이스라엘 백성들은 이미 두려움에 사로잡혀 있었습니다. Вот израильский народ уже полностью во власти страха. 10명의 정탐꾼은 계속해서 부정적인 보고를 했어요. Вот эти 10 разведчиков говорят им все. 우리는 들어갈 수 없어. Мы не можем туда войти. 그들은 우리보다 강해. Они сильнее нас. 우리는 메뚜기와 같아. Мы как саранча. 이 말을 들은 백성들은 밤새 울었습니다. И вот услышав эти слова, да, израильский народ, они на 심지어 протяжении всей ночи 심지어 плачут. 애굽으로 돌아가자라고 И 이렇게 они 합니다. даже начинают говорить, давайте вернемся в Египет. 민수기 14장 1절 4절 보면 백성들은 모세와 아론을 원망하고 새로운 지도자를 세워 애굽으로 돌아가자라고 주장했습니다. И даже в числах, если посмотрим числа 14, с 1 по 4 стихи, да, сказано, что народ стал роптать на Моисея и Аарона, и они требовали нового лидера и хотели вернуться в Египет. 한마디로 공동체 전체가 믿음을 잃어버린 상태였어요. Вот если все это обобщить, да, весь народ потерял веру. 그런 상황에서 여호수아와 갈렙은 백성들의 의견에 동조하지 않았어요. В этой ситуации Иисус Навин и Халев, они не согласились с мнением всего народа. 다수의 목소리에 휩쓸리지 않았습니다. Они не поддались большинству голосов. 오히려 그들은 하나님께 하신 말씀 붙들었습니다. Наоборот, они еще больше держались за Божье Слово. 여호수아와 갈렙이 현실을 모르는 사람이 아니었어요.
Вот Иисус Навин и Халиф, они не были теми людьми, которые не видели вот эту реальность. 그들도 거인을 보았습니다. Они тоже видели великанов. 그들도 견고한 성읍을 보았습니다. Они видели укрепления города. 그들도 전쟁의 위험을 알고 И они 있었습니다. понимали опасность войны. 그러나 Но 그들은 사람들의 말보다 하나님의 말씀을 더 신뢰했습니다. они доверяли Божьему Слову больше, чем Слову людей. 그래서 담대히 선언할 수 있었어요. И поэтому они провозглашали. 여호와께서 우리를 기뻐하시면 우리를 그 땅으로 인도하여 들이시고 그 땅을 우리에게 주시리라. Они провозглашали, если Господь милостив к нам, то ведет нас в землю сию и даст нам ее. Аминь. 이것이 믿음입니다. Вот это и есть вера. 믿음은 다수의 의견을 따르는 것이 아니라 하나님의 말씀을 따르는 겁니다. Вера – это не следовать мнению большинства, но наоборот следовать Божьему Слову. 믿음은 사람들이 무엇이라고 말하는 것보다 하나님께서 무엇이라고 말씀하시는가를 더 중요하게 여기는 거예요. Вера – это не то, что говорят люди, а вера – это то, что говорит Бог, и это важнее для нас. 사실 믿음의 사람들은 언제나 소수였습니다. И такие люди веры, они всегда были в меньшинстве. 여러분 노아 아시죠? 노아? Вы знаете Ноя? 노아는 온 세상이 비웃는 가운데 방주를 지었습니다. Когда весь мир над ним смеялся, он устроил ковчег. 아브라함은 갈 바를 알지 못하고 하나님의 말씀을 따라 떠나갔습니다. Авраам пошел по слову Бога, не зная пути. 다니엘은 모든 사람이 우상에게 절할 때 끝까지 하나님께 기도했어요. Бог, то есть Даниил, он продолжал молиться, несмотря на то, что все уже стали поклоняться другим богам. 모든 사람들이 모두 사람들의 목소리보다 하나님의 음성을 선택하는 사람들이었습니다. И все эти люди веры, они выбирали голос Бога, а не голос других людей. 성경은 우리에게 야스나 말씀하십니다. И вот Библия ясно говорит нам об этом. 로마서 12장 2절에 이렇게 말씀하고 있어요. Римлянам 12:2 говорится так. Читаем. 3, 4. Не Не сообразуйтесь с этим миром, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы познавать волю Божью, благую, угодную и совершенную. 아멘. 세상은 우리를 끊임없이 자기 방식대로 살아가라고 압박합니다. Вот мир, он постоянно давит на нас и требует, чтобы мы жили по его правилам. 그러나 믿음의 사람은 세상을 따라가는 사람이 아니라 하나님의 뜻을 분별하고 순종하는 사람이에요. Но человек веры это не который следует за миром, а тот, кто различает Божью волю и повинуется ей. 특별히 우리 이 젊은 청년의 시기는 수많은 목소리가 들려오는 그런 시기입니다. И особенно, да, вот молодость это период, когда вы слышите очень много голосов. 부모의 기대가 있습니다. Есть ожидания родителей, 그리고 친구들의 시선이 있습니다. есть взгляды на вас, ваших друзей, 직장의 문화가 있습니다. есть культура работы. SNS에서는 성공한 사람들의 모습이 끊임없이 올라옵니다. И вот в социальных сетях всегда показывают вам успешных людей. 그래서 세상은 이렇게 얘기합니다. Мир говорит вам, 돈이 가장 중요하다. деньги это самое важное. 성공이 인생의 목표다. Успех это и есть цель жизни. 손해 보지 말고 살아라. Живи без потерь. 남들보다 앞서야 한다. Будь впереди других. 믿음도 좋지만 현실이 더 중요하잖아. Конечно, вера важна, но реальность важнее. 우리는 매일 목소리를 들으면서 살아가는 И 거예요. вот мы сейчас каждый день живем, слыша такие голоса. 그러다 보면 어느새 하나님의 음성보다 세상의 소리가 더 크게 들릴 때가 있어요. И бывает тогда такие моменты, что голоса мира становятся громче, чем голос Бога. 그래서 하나님의 뜻보다 사람들의 평가를 더 두려워하게 되는 거예요. И вместо того, чтобы повиноваться воле Божьей, мы начинаем бояться больше мнения других людей. 하나님의 기쁨보다 사람들의 인정을 더 중요하게 여기게 됩니다. И вместо радости Бога мы начинаем ценить больше признания других людей. 그러나 우리 사랑하는 젊은이 여러분, Ну, любимая молодежь, 우리의 인생을 결정하는 것은 사람들의 평가가 아니에요. нашу жизнь не определяет мнение других, 하나님의 말씀입니다. определяет Божье Слово. 사람들의 칭찬은요, 바람처럼 휙 지나갑니다. Вот, похвала людей других, она проходит как ветер. 사람들의 인정은 언제든지 바뀔 수 있어요. Вот признание людей, оно в любой момент может поменяться.
그러나 하나님의 말씀은 영원히 변하지 않습니다. Но Божье Слово, оно остается неизменным. 할렐루야. Аминь. 여호수아와 갈렙은 다수의 의견에 반대했기 때문에 큰 대가를 치러했습니다. Вот Иисус Навин и Халев, они заплатили очень большую цену за то, что пошли против большинства людей. 네, 민수기 14장 10절에 보면 백성들이 그들을 돌로 치려까지 했어요. Если посмотреть 14, на 10 стих 14 главы, да, народ хотел их даже побить камнями. 믿음의 길은 언제나 박수를 받는 길은 아니에요. Путь веры – это не путь, где тебя всегда встречают большими 때로는 аплодисментами. 오해를 받을 수 있고요. Иногда это непонимание, 때로는 외롭습니다. это иногда путь одиночества. 때로는 손해를 보는 것 같기도 하고요. И иногда кажется, что вы проигрываете. 그러나 하나님은 결국 여호수아와 갈렙의 손을 들어주었어요. Но Бог, в конце концов, возвысил Иисуса Навина и Халева. 40년 후에 가나안 땅에 들어간 사람은 두려움을 선택한 10명의 정탐꾼이 아니라 믿음을 선택한 여호수아와 갈렙이었습니다. И через 40 лет в землю Ханаан вошли не те, кто выбрал в тот момент страх, а те, кто выбрал в тот момент веру. Иисус Навин и Халев. 사랑하는 우리 젊은 여러분, Любимая молодежь. 여러분 지금 누구의 말을 가장 많이 듣고 있습니까? Кого вы сейчас больше всего слушаете? 세상의 평가입니까? Оценку мира? 친구들의 인정입니까? Признание друзей? SSN의 기준입니까? Стандартность соцсетей? 아니면 하나님의 말씀입니까? Божье Слово. 여러분의 인생의 가장 중요한 결정할 때 무엇을 기준으로 선택합니까? 여러분이 인생의 중요한 결정할 때 무엇을 기준으로 선택합니까? Когда вы выбираете свою жизнь, что вы выбираете? 세상의 유행입니까? Голос мира, 사람들의 시선입니까? людей, мнение людей 아니면 하나님의 뜻입니까? или Божье Слово, Божье воля? 믿음은 다수가 아니라 하나님 편에 서는 거예요. Вера – это то, что дает Бог. 믿음은 모든 사람이 안 된다고 말해도 하나님께서 말씀하시면 순종하는 겁니다. Вера – это несмотря на то, что все говорят, что это не так, вы все равно идете по Слову Божьему. 믿음은 사람들이 비웃어도 하나님의 약속을 붙잡는 거예요. Вера – это даже если все смеются над вами, но вы все равно держитесь Слова Божьего. 오늘 하나님께서 우리에게 이렇게 물으십니다. И сегодня Господь вас спрашивает. 너는 누구의 목소리를 따라 살고 있느냐? Ты сегодня живешь, слушая чей голос? 부산 나노로 교회 모든 우리 청년들이 세상의 소음 속에서도 하나님의 음성을 듣고 사람들의 평가보다 하나님의 말씀을 더 신뢰하며 여호수아와 갈렙처럼 믿음으로 순종하는 사람이 되기를 주님의 이름으로 축복합니다. И я благословляю на то, чтобы молодежь церкви Асана Ганаро, она слушала только Божье Слово, несмотря на другое мнение. 아멘. 자, 마지막 세 번째. И третье. 믿음은 두려움 속에서도 한 걸음 내딛는 것입니다. Вера – это шаг вперед, даже когда тебе страшно. 자, 14장 9절 말씀 보면 Если посмотрим 9 стих. 한번 읽어보겠습니다. Читаем. 3-4. Не бойтесь их. 여호수아와 갈렙도 거인을 보았어요. Иисус Навин и Халев, они видели великана. 그들도 상황이 어렵다는 것을 알고 있었습니다. Вот, они видели, насколько трудна ситуация. 그러나 그들은 두려움 때문에 멈추지 않았습니다. Но они не остановились из-за страха. 많은 사람들이 착각하는 게 있어요. Многие думают так. 용기 있는 사람은 두려움이 없는 사람이라고 생각합니다. Они думают, что смелость – это отсутствие страха. 그러나 이것은 아닙니다. Но это не так. 용기 있는 사람은 두려움보다 하나님을 더 신뢰하는 사람이에요. Смелость – это доверие Богу больше, чем страх. 베드로가 물 위를 걸었던 이유도 마찬가지입니다. И Петр шел по воде. 파도가 없어서가 아니고요. То есть Петр находился в такой же ситуации. 예수님을 Он шел по 바라보았기 воде не 때문입니다. потому, что не было волн. Он шел по воде, потому что он смотрел на Иисуса. 믿음은 기다리는 것이 아니에요. Вера – это не ожидание, 행동하는 것입니다. это действие, 순종하는 это 것이에요. послушание, 발을 내딛는 것입니다. и это шаг вперед. 하나님께서 여러분에게 요구하시는 순종은 무엇일까요? К какому послушанию Бог призывает вас? 용서입니까? К прощению, 헌신입니까? к посвящению, 사랑입니까? к
к служению, 선교입니까? к миссии, 복음 전파입니까? чтобы мы провозглашали Божье Слово. 하나님은 모든 것이 준비된 후에 움직이라라고 말하지 않습니다. Бог нам не говорит идти, когда уже все готово. 먼저 믿음으로 한 걸음 내디드라라고 말씀하시는 거예요. Он говорит, сначала сделай шаг веры, 그때 하나님께서 길을 열어주시는 и 거예요. тогда я открою путь. 사랑하는 우리 젊은 여러분, Любимая молодежь, 오늘 본문에 믿음 두 종류의 사람이 등장하는데요. и в нашем сегодняшнем отрывке два типа людей. 두려움을 선택한 사람과 믿음을 선택한 사람입니다. Люди, которые выбрали страх, и люди, которые выбрали веру. 예, 두려움을 선택한 세대는 광야에서 사라졌고요. И вот поколение страха, оно исчезло в пустыне. 믿음을 선택한 사람은 Но 여호수아와 갈렙 약속의 땅에 들어갔어요. те, кто выбрал веру, Иисус Навин и Халев, они вошли в землю обетованную. 우리의 인생을 결정하는 것은 환경이 아닙니다. И наша жизнь не определяется какими-то обстоятельствами 상황도 아니에요. и не ситуацией, 두려움과 믿음 사이에서 무엇을 선택하느냐입니다. а она определяется нашим выбором. Мы выбираем страх или веру. 오늘 하나님께서 여러분에게 И 말씀하십니다. сегодня Бог говорит вам, 두려워하지 말라. не бойся, 내가 너와 함께 있다. я с тобой. 내가 내 앞길을 인도하겠다. Я поведу тебя путем. 사랑하는 우리 젊은 여러분, Любимая молодежь, 청년의 때는 계산만 하며 살아가기에는 너무 귀한 시간이에요. это период молодости, это слишком ценное время, чтобы проживать его, просчитывая 실패를 что-то. 두려워하지 마세요. Не бойтесь ваших неудач, 사람들의 평가를 두려워하지 마세요. не бойтесь оценки других людей, 미래를 두려워하지 не 마세요. бойтесь вашего будущего, 여러분의 인생은 하나님 손에 있습니다. потому что ваша жизнь находится в руке Бога. 오늘 결단하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы приняли решение. 이제 따라할 건데요. Давайте повторите. 나는 두려움보다 믿음을 선택하겠습니다. Я выбираю веру вместо страха. 아, еще раз громче. 3, 4. 아멘. 나는 환경보다 하나님을 바라보겠습니다. Я смотрю на Бога, а не на обстоятельства. 나는 사람의 말보다 하나님의 말씀을 따르겠습니다. Я следую не словам людей, а Божьему Слову. 나는 멈추지 않고 믿음으로 한 걸음을 내딛겠습니다. Я не остановлюсь и сделаю шаг веры. 여러분, 그때 하나님께서 여러분의 인생 가운데 홍해를 가르시고 광야의 길을 내시고 약속의 땅으로 인도하실 И 것입니다. тогда Бог развернет вам Красное море в вашей жизни и проложит путь через пустыню и приведет вас в землю обетованную. 아멘. 믿음을 선택하는 청년이 되시기 바랍니다. Желаю, чтобы вы выбирали веру. 하나님을 신뢰하는 청년이 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы доверяли Богу. 세상을 변화시키는 믿음의 사람이 되기를 바랍니다. И желаю, чтобы вы стали людьми, которые меняют этот 우리 мир. 옥산 하나님께 모든 우리 젊은이들이 이러한 믿음의 청년들이 되기를 주님의 이름으로 축복합니다. И я благословляю, чтобы вся молодежь церкви Хасана Ханаро стала людьми, были как люди веры. 아멘. Аминь. 자, Давайте 기도하겠습니다. помолимся. 사랑의 많으신 주님 감사드립니다. Господь, благодарим Тебя. 믿음으로 살아갈 수 있도록 도와주옵소서. Помоги нам жить по вере. 세상을 보지 않고 주님을 바라보게 하여 주옵소서. Помоги нам не смотреть на мир, но всегда взирать на Тебя. 사람의 말을 듣지 않고 하나님의 말씀을 듣는 우리가 되게 하여 주옵소서. Но помоги, чтобы мы стали теми, кто слушает Бога, а не слова других людей. 믿음으로 한 걸음 내딛는 우리들이 되게 하여 주옵소서. И сделай так, чтобы мы делали шаги веры. 우리의 인생을 인도하여 주옵소서. Веди нашу жизнь. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молились мы. 또 오늘 이 시간 주님 앞에 나오며 헌금을 드렸습니다. И сегодня, придя на служение, мы 주님 просим 우리의 пожертвования. 헌금을 받아 주옵소서. Господь, прими эти пожертвования. 이 헌금이 쓰여지는 곳곳에 하나님의 놀라운 은혜가 있게 하여 주옵소서. И используя эти пожертвования, твори великие дела. 복음이 전해지게 하여 주옵소서. Что для Евангелия. 또 믿음으로 드린 손길을 축복하여 И 주옵소서. благослови руку, которая с верой принесла их.
나에게 주신 모든 것, 나에게 있는 것, 모든 것 다 주님이 주신 것으로 믿고 드리는 11조를 축복하여 주옵소서. И благослови также тех, кто верует, что все, что мы имеем, это от Тебя, принесли Тебе десятины. 11조 드린 그 손길을 축복하여 주시고 Благослови руки, приносящие десятины. 주님께서 약속하신 그 놀라운 약속을 주옵소서. И это все по Твоему обетованию. 감사드렸고 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа благодарностью молимся. Аминь. Аминь. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и общение, утешение и сила Святого Духа со всеми вами. Аминь. Спасибо пастору за проповедь. Давайте объявление. Следующее воскресенье молится Кулакова Кира. Всем верующим церкви Осанна Ханаро, пришедшим сегодня на воскресное богослужение, желаем обильной Божьей благодати. Каждую неделю со вторника по пятницу в 6 часов утра проходит утреннее молитвенное служение, а в четверг в 7 часов вечера вечернее молитвенное служение. 1 июня в 3 часа дня и в 7 часов вечера состоится занятие корейского языка. 6 июня в субботу в 7 часов вечера состоится собрание. 13 июня в 7 часов вечера состоится собрание церковных служителей. Просим всех диаконов принять участие. 13-го? 15-го. То есть на следующей неделе. Сегодня после богослужения состоится занятие по изучению Библии в малых группах. Просим продолжать молиться за больных и за верующих, находящихся за границей. А теперь давайте встанем и споем нашу заключительную песню. Я не буду.